У 90-х роках, коли був спалах інтересу до містичного, потойбічного та міфічного, на комсомольський острів зачастили різні енергетики та космоенергетики. За однією з міських легенд група з 12 людей просто зникла, мовляв, перенеслася в інший простір. Они... Пришли в это место, да, вот в определенное время для того, чтобы здесь в круге, в этом пространстве света совершить медитацию. Так, uh -huh. Они совершили. Те, кто прогуливались, увидели вспышку света, и... столб такой. Да, на и... Небо. и, они исчезли. И больше их никто не знает. Здавалось бы нонсенс, как могут бесследно зникнуть 12 людей, но у шаманов и биоэнергетиков на те есть ответ. Люди, которые знали этих всех людей, не стали их искать по той, по той причине, что память этих людей была стерта об этих людях. Каким образом это произошло, пока является загадкой. Но никто о них не вспомнил. И э, те все, кто знали их, э, потеряли, в общем, эту точку памяти. И о них не вспоминали, о этих, этих людях, которые тогда ушли в другие пространства. Вот эта точка вознесения им является точкой, порталом перехода в другие миры. В определенный момент времени, в определенные точках, э, с определенным ритуалом такое можно было бы произвести на думку Ромы это стаса на комсомольском острове и умовы подходящие и ритуалы на складни только трубовнучие маты стан души. Во многих традициях ночто что-то когда граница между мирами раскрывается даже сумерки он. да сумерки и переходящие в ночь вот это вот самое самое значимое время сумерки переходящие в ночь это когда многое становится возможно Що це свого роду портал, та що називається, якби да, как відкривається какое-то пространство другое, в которое возможен переход. А ну, зараз спробуємо перейти перенестися у наступний пункт містичного екскурсійного маршруту. Ну що, вийшло? Та ні, це відеомонтаж. Курить, чтобы духи не обиделись. То, что вот мы делали сейчас в начале, ритуал э, подношения окуривания пространства и подношения предкам. То есть считается, что вот в этом месте мы можем э, соединиться со своими предками. Допомогти у такому таинстве можуть и кам'яні баби, и, здавалось бы, звичайне коло место, в котором мы находимся, это Кромлих, о котором уже мы рассказывали. Это реконструированное перенесенное сооружение. Здесь вот камни, которые по такому кругу э, созданы. И это вот ритуальное место, ритуальное место силы, в котором проходили отношения. Да, да ну, основные, основные ритуалы. Основные 8, 8 точек года, да, то, есть зимнее состояние, летнее состояние, весеннее равноденствие, летнее равноденствие, да, точки урожая. С ними связаны Кромлихи. да, вот астр... символизируют всю вселенную, движение Солнца, да, и здесь отмечались вот эта, такая малая астрономия, он вот, древний. А вот кам'яні бабы встановлювали на курганах за версией шаманил для того, чтобы поддерживать зв'язок с померлими царями. Кочельники, когда двигались по степи, а какое-то время назад здесь была степь. Вот вони, видя такого богатыря, могли склонитися перед ним, принести подношения, обратиться за за допомогою. Ну, то був таке вот место связи, место канал. І поэтому получается, що здесь сейчас собрано каменные двоє, які являются каналами, містами связі з нашими родоначальниками. Наступний експонат нашої містичної екскурсії біля спасу Преображенського кафедрального собору. Є тут один історичний знак, значущість і призначення якого напевне знають не всі. За нами Катерининська верста, а значимий об'єкт. Що таке верста взагалі? От, просто. Міра от... длини. А, як ми його можемо відео? Ми їх відміряли <гум> от, камінними такими стелами. А було це за часів Катерини. Шлях імператриці від Петербурга до Севастополя увінчали саме такими стелами. Это был как бы символ вот этого пути Екатерины на новоприсоединенных землях от Екатеринослава до Севастополя. И это был символ греческого проекта. Дело в том, что Екатерина хотела э, уничтожить Османскую империю, восстановить империю греческую. Эти знаки, они как бы были символами вот этих вех на пути э, в Крым и дальше уже к Стамбулу. Ну и мы знаем, этот план грандиозный, он провалился, но вот такими памятниками этих надежд остались эти мили. С этой мылью начинается закладание и разбудова Катеринослава. Памятник на Октябрьской площади екатеринская мили это первое каменное сооружение Катеринослава. Как бы не звучало это довольно странно, это действительно знак, который увенчал собой место закладки города. Для шаманев символ шляху Катерины ⁇ Майсвий, особый и сакральный змист. С точки зрения метафоры, жизнь ⁇ это есть дорога, это путь. Но мы не знаем цели, мы не знаем, когда мы придем, как мы придем. Мы знаем только то, что есть. Мы находимся на пути, вот. И поэтому символы, которые связаны с физическими дорогами, они имеют большое значение для души, для душевных всяких процессов. Поэтому верста, да, она древний символ дороги, да, древний символ пути, показание, что мы движемся правильным путем, правильное место. Шаман З індійської культури, де є червона та синя дороги, запозичили ритуал. Мовляв, індійці у духів просять йти правильною червоною дорогою. А ми можемо у кам'яного символу просити підказки. Мы делаем такой ритуал, он больше восходит к греческим. Да, гермес был э, посредником путешественников, да, то есть типа, бог, божество путешественников. Вот мы связываемся посредством версты вот, с духом дороги, просим правильного пути, ощущения правильного выбора. Да, вот, верста является таким значимым привязкой к этому вот пространству, верного пути. Полынь обычно используется как трава, которая растет вдоль дорог. завершується наша містична екскурсія на вулиці Дзержинського біля будинку номер 13. У народі його начебто прозвали «бісовим домом». Вважають, що у стіни цієї будівлі замуровано скарб, а разом з ним і дух війни. В початку цього віку в цей дом вселила купеческа сім'я, більша, промисленники. І як прийнято, вони почали робити ремонт в Тарітновку, і в одній з стін вони знайшли сундучок. У сундучці були золоті монети, з однієї сторони були зображені англі. Чорт. Ті монети за переказами продали дорожче золото на вагу, але купця з підкаловиха доля, як позбавитися нещасть, підказав шаман. Я говорю так, що ваша сім'я будуть поступати прокляття, поки ти обратно не збереш відклад і не замуруєш обратно в этот дом. Ідея в тому, що був випущений дух. он ну, да. вийшов тряпи, на пространство, да. і пространство, і за це у проблему сім'ї і проблемы в мире.